Две комнатки и кухня. Мать ворчала в комнатах, кухарка в кухне. И так как объектом ворчания для обеих служила Катенька, то оставаться дома этой Катеньке не было никакой возможности. И сидела она целый день в саду, на скамейке качалки. Мать Катеньки, бедная, но благородная вдова, всю зиму шила дамские наряды и даже на входных дверях крепила табличку «Мадам пороскове моды и платья». Летом же отдыхала, и воспитывала гимназистку дочь посредством упреков неблагодарности. У Харька я зазналась уже давно, лет десять назад. И во всей природе до сих пор не нашла существа, которое бы сумело поставить ее на место. Катенька сидит на своей качалке и мечтает о нем. Через год ей будет 16 лет. И тогда можно будет венчаться без разрешения митрополита. Но с кем венчаться-то? Вот вопрос. Из дома доносится тихое бубнение матери. И ничего, ни малейшей благодарности. Розовый брака на платье купила. 45. Девка на выдане, я заблудилась в кухне. Нет, коли ты мать, так взял хворостину хорошую. Сами его с хворостиной. Значит, Катенька, не мечтает дальше. Так вот. Венчаться мол, то со всяким. Это ерунда. Лишь бы была блестящая партия. Вот, например, есть инженеры, который воруют. Это очень блестящая партия. Еще можно за генерала, да мало ли за кого. Ну, интересно совсем не это. Интересно, с кем будешь мужу изменять. Генеральша графиня Катерина Ивановна дома, и входит он в белом кителе вроде Середенкина. Только, конечно, гораздо красивее и носом не фыркает. Извините, я дома, но понять вас не могу, потому что я другому отдана и буду век ему верна. Он побледнел, как мрамор, только глаза его дивно сверкают. Он берет его за руку и говорит, «Катя! А Катя, это ты с тарелки черносливину взяла?» Из окошка высовывается голова матери, и видно ей сердитое лицо. Из другого а подальше. Высовывается голова в погонке и отвечает. Конечно, она. Я сразу увидела. Было для компоту 10 черносливин! А как она подошла, так и 9 сделалось. Очень нужный ваш чернослив! От него керосином пахнет керосином. А Коля, ты знаешь, что керосином? Коля не пробовал, а? Керосином. Ужасается кухарка. Эдакие слова произносить. Взять бы хворостину хорошую, да отстегать бы как ни на есть. Стегайте себя сами, Отвяжитесь. Так. Он берет ее за и говорит, отдайся мне. Я уже готова уступить его доводам. Как вдруг дверь распахивается и входит муж. Сударыня, я все слышал. Я дарю вам мой титул, чин и все состояние. И мы разведемся. Катька, дура полосатая, кошка носатая. Через забор перевесил соседский мишка. И, дрыгая для равновесия, высокопонятой на обрывал, схожих с скамейки кустов, зеленую смородину. Пошел а вон, поганый мальчишка! Звездного Катенька. Поганый да, не цыган, а ты вроде Володя. Мама! Смородину рвет! Ах ты, Господи, Час Часот часу не легче. Ах ты дерзостный, ах ты мерзостный! Вон пошел! Чтоб духу твоего! Мальчишка спрятался, предварительно показав для самоудовлетворения всем по очереди свой длинный язык, с налившим к нему листом смородины. Катенька уселась поудобнее и попробовала мечтать дальше. Но ничего не получалось. Поганый мальчишка совсем выбил ее из настроения. Почему волк кошка носатая? Во-первых, у кошек нет носов. Они дышат дырками. И потом, у нее, Катеньки, совершенно греческий нос, как у древних римлян. И потом, что значит вроде Володя? У Володи разные бывают. Ужасно глупо. Не стоит обращать внимания. Но не обращать внимания было трудно. От обиды сами с собой опускались у брата, и тоненькая косичка дожала под затылком. Катенька пошла к матери и сказала, я не понимаю вас, как можно позволять уличным мальчишкам так издеваться над собой. Неужели же только военные должны понимать, что значит честь мундира? Потом, Катенька, пошла в свой дорог, достала конвертик, украшенный золотой незабудкой, с розовым сиянием вокруг каждого лепестка, и стала издевать душу в письме к Дорогая Манечка, я в ужасном состоянии. Все мои нервные окончания расстроили совершенно. Дело в том, что мой роман быстро идет к роковой развязке. Наш сосед по имени, молодой граф Михаил, не дает мне покоя. Достаточно мне выйти в сад, чтобы услышать за спиной его страстный шепот текст думаю ему, я его полюбила беззаветно. Сегодня утром у нас в имении случилось странное событие. Пропала масса фруктов, чернослива и прочих драгоценностей. Вся прислуга в один голос обвинила шайбу соседских разбойников. Я молчала, потому что знала, что есть предводитель, граф Михаил. В тот же вечер он с опасностью для жизни перелез через забор и шепнул страстным шепотом. Ты должна быть моей. Разбуженный этим шепотом я выбежала в сад, в капоте из серебряной парчи, закрытая как плащом моими распущенными волосами. У меня коса очень отросла за это время, и богу И граф заключил меня в свои объятия. Я ничего не сказала, но Вся побледнела, как мрамор, только глаза мои дивно сверкали. Катя, которая приостановилась, и крикнула в среднюю комнатушку. «Мама, дайте мне, пожалуйста, семидопешную марку. Я пишу Мане Кокиной». «Что? Марку? Все только слышно, что Кокины домокины да Мокины письма писать. Нет, милая моя, мать у тебя тоже не ушлёт на Мокинах работать. Посидят Кокин и без писем». Загудела из кухни. Марку взять бы, хворостину хороший дать бы, как ни наесть. есть. Катенька подождала минутку, И когда стало ясно, что Марку не получить, Она вздохнула и написала. «Э, дорогая манечка, Дело в том, что я Очень криво Приклеила Марку, И боюсь, что она Отклеится. Как и на прошлом письме. Целую тебя сто миллионов раз. Боя, Катя Маткова.